Это хорошо, что все коллективы, все друг друга знают, все друг друга любят, поэтому как бы, находиться на одной сцене вот с этими замечательными ребятами ⁇ это одно удовольствие. Да. Поэтому здесь само отношение к этому всему замечательное просто напросто Люди получают удовольствие сами. То есть, как бы, на сцене ты находишься, и ты просто получаешь кайф вот. А того, что ты слушаешь, ты поешь. В общем, что тут еще можно сказать, надо слушать. Я в восторге от музыки, ребята принесли такую классную музыку, я просто в полном восторге. Я не могу дождаться услышать это на сцене. Слов нет. В концерте участвуют три коллектива, замечательные коллективы. Концерт посвящен юбилею двух из них. Это коллектив Better Fly и коллектив Просто Небо. Еще у нас замечательным сюрпризом есть группа Retro 21 и еще два сюрприза, которые мы не будем оглашать. позиционируем этот концерт как музыка ради музыки, то получается, как бы вход мы принципиально не хотели делать определенную плату за вход, поэтому мы сделали благотворительные взносы, чтобы как, просто как-то купить свет, звук, потому что хочется, чтобы звук все-таки был хороший. Вообще такие мероприятия проходили и им давали право и место быть, как бы. То есть их освещали. Спасибо вам, кстати, что вы освещаете, потому что многие спрашивали про концепцию, про глобальные цели, про то, что мы хотим этим изменить в мире или, как минимум, в городе Житомире. Но, в принципе, искусство оно всегда было ради искусства, оно по своей натуре эгоцентрично. Но это не значит, что оно зацикливается на себе и не развивается, и ничего не несет и не дает. Поэтому хочется, чтобы без лицемерия, без ложной скромности как бы люди занимались вот этим делом просто честно. А если зритель будет приходить и как-то оценивать, то, конечно, всегда спасибо. и все взаимно, мы все друг другу нравимся, это очень классно бывает, так, под а тут как-то так все... Три группы есть, и еще одна. Нет конфликта интересов, да, еще одна. Да, еще Да, и еще сольника, короче. Да, и сольник. Да, три группы с большим выступлением, и две с маленьким. Да, да, да. То есть тут вообще просто солянка неимоверная, на все вкусы, на все потребности. Это гармоническая. Да, кстати, действительно ничего не выбивается. То есть все идет как, ну, так это в общей теме. Короче, мы классно настроились, я так чувствую, что надо будет повторить. сразу, сразу после завершения, И да? Еще один день рождения никого, рождения никого, Никого, короче, а у вас когда день рождения? Какого месяца? Октября. Октября 2014. Сколько вам было? Февраля. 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 А, февраля. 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 А в феврале вам феврале. сколько я было? Я знаю, что нам полтора года. А когда это все началось? Круто. Значит, у нас три даты. У нас год, год и полтора. Да, да вообще. Все, все вообще. Так ну, что, до встречи <laughs> <вы> полтора, <смех> наarina, <смех> на полтора, года. на полтора года. Вы <смех> самые, <смех> маленькие, вы самые <laughs> маленькие, но самые старшие. Плюс мы занимаемся всякого рода мероприятий, поддерживаем творческих людей. Сегодня были приглашены на день рождения очень замечательные группы, много-много гостей. Мы постараемся максимально профессионально сделать эту работу и подарить хорошее настроение всем, всем творческим людям. Людям рекомендуем обращаться к нам за помощью. Мы всегда рады помочь, иногда даже безвозмездно, дабы культура в нашем городе процветала. Better Fly. Better Fly. И, собственно, мы сегодня будем играть в концерт, мы его все очень ждем вот. и надеемся ну, показать свое творчество кому-нибудь, кроме обитателей квартиры, где мы репетируем. Вот. Ну и, собственно, может кому-то понравится, кто-то захочет послушать нас еще. Вот. И, ну, желаем всем приятного прослушивания. Росою кридушлями і солоні. І синями славлять сонця сім'ї. Добрий вечір, я представник колективу Просто неба. Ми прийшли на запрошення колективу «Бетерфлай». Чекаємо від сьогоднішнього заходу, драйву і веселого настрою. І ти побачиш, як собі. Відчинять Хочу побажати собі, віланчилісту, всьому Житомиру розвиватися культурно, розвиватися духовно і любити класну музику. Якісно. Коли спати кладу, десь у печерах смаради б'ють.